Главный тренер нашей команды Владимир Смис. Пожалуйста, Владимир Кодавич, вам слово. Первая игра, она всегда с кубковой Такой игра и получилась. Команда приехала на выезд, закрылась. 10 человек сзади. Мокрое поле немножко тяжеловато было это все вскрывать. Чувствовалась какая-то монотонность. Но опять же, это все всегда в первых играх немножко волнения, немножко где-то перегорели. Немножко, ну, в таких играх надо характер проявлять, включать характер. Забили гол. Ну, естественно, нужно же этот счет сохранить. Ну, значит, сегодня был такой день, где соперник был достоин этой нищей. В первом тайме мы владели инициативой, во ну, а втором владели. Но если в первом тайме посчитать по чистым моментам, если бы не Данкович, мы проигрывали. И во втором тайме мы владели инициативой, а если бы не Данкович, так мы бы опять вообще проиграли. как тогда очень комментарий хотел бы слышать по этому поводу. Ну, владеть инициативой не значит сейчас выигрывать. Контроль мяча он не, сейчас не в главенствующей футболе. Поэтому Команда соперника получила эти моменты на контратаках после наших обрезок и наших ошибок. А это все, опять же, списывается на первую игру. Где-то волнение, где-то дождь прошел перед игрой. И тяжело первым номером играть. Для этого надо быть очень-очень хорошо готовым функционально. Но первую игру это невозможно сделать. Если первую и вторую, то вторую С заменами в том числе. Опять же, я повторяю, что поле специфическое. То есть весь день лился дождь, и оно очень мягкое. То есть если по нему пройтись, э, ну, это нужно понимать. То есть совсем другие мышцы работают. Это очень тяжело. Солнышко светит, испарение идет. Кто играл в футбол, понимает, о чем я говорю. Но, опять же, никто не выключает, что нужно включать характер. В таких играх играет характер. Характер. Вот, э, ну, где-то мы его проявили, но концентрации не хватило для того, чтобы подстраховать вратаря. Когда он нас выручал два-три раза, мы должны его тоже были выручить. Поэтому... Вопрос от болельщиков Как раз по поводу характера вы его обогнали, что роль капитана на поле. Мы вспоминаем Богдана Есипа, как бы он более мог зажечь команду. Вот слова направляем в капитану, чтобы он тоже включался в это как бы более. Ну, они все прекрасно понимают, что нужно было еще больше давления, еще больше моментов создавать. Но ну, опять повторяюсь, это то, что мы сегодня смогли, это значит был на сегодняшний день это был наш был максимум. Нет, вы, наверное, ошиблись. Он играл правозащитника. защитника. Нет, Циколь играл правого защитника. Просто что в некоторых моментах он оказался в центре, там, там подстраховывал зоны и так далее. То есть, ну, это тактический момент. Второму брату Пасичу мы его увидим в следующей Я тоже очень хочу его увидеть. Но его преследуют травмы. Он вычухался только от одной травмы. Подвернул голеностоп на сборах. То есть, вот э, играет тот, кто готов на 100% играть. Поэтому я бы с удовольствием его тоже сегодня увидел. Я думаю, он бы добавил в нашей игре с его агрессивностью. Но если человек не тренировался, чудес не бывает. В принципе, подготовкой как таковой я доволен, но опять же, вот мы э, плохо, когда на сборах все игры выигрываешь. Мы выиграли все игры, и никто особого такого сопротивления, чтобы нам было тяжело, чтобы мы потерпели. Вот мы как раз столкнулись с этим в первой игре, понимаете, когда тяжело и когда надо потерпеть, это тоже футбол. Не всегда бывает, как песня льется, понимаете, в футболе. Бывают такие игры, нашла коса на камень. Добротная команда, авангард, опытные все футболисты, ни одного молодого парня, все знают, что надо делать на поле. То есть они хорошо закрывают. Хорошо защищались, Поэтому... усиление команды прошло у нас перед сезоном. Хотели каких-то игроков, как Бахашвили удержать не получилось. А пришла новая замена. Ну, ребята достаточно хорошего. Качество, так скажем, пришедшие новые. Вы их еще увидите. Понятно, что в первую игру сразу же сверкнуть это тяжеловато. Но я вас уверяю, что футболисты пришли очень хорошие, добротные, конкуренция в команде появилась. Я думаю, что это все нам в сезоне поможет. Одиннадцатый номер без не отличился сегодня. Ну, вот, запоминайте фамилии. Лозовой одиннадцатый, 15-й, Так что это те ребята, которые будут еще блистать, и Ахтырка будет довольна, что они здесь. Gracias, Gracias